Центр украинской культуры при ПГУ исполнилось пять лет. Он был образован в 2007, как структура, которая объединила бы все республиканские организации украинцев. Он стал первым и единственным, кстати говоря, на сегодня средоточием, которое направлено на интеграцию. Реинтеграцию, скажем так, украинской общины, потому что она, в общем-то, имеет такое состояние разрозненное. Вот, и э, как бы там ни было, но в, в этих стенах, на этой площадке, собирались представители всех республиканских обществ, двух которые имеются, всех местных обществ, независимости от принадлежности к республиканским. Ежегодно на кафедре украинской филологии обучается до двух тысяч студентов по самым разным специальностям. Поддержка Приднестровским украинцам в сфере образования, как заявил сегодня, посол Украины в Молдове Сергей Пирожков будет оказываться и впредь. Украина ежегодно выделяет 100 стипендий бесплатно для обучения в высших учебных заведениях Украины, в том числе именно для э, молодых людей предистроя. И эту, тради... эту программу мы будем поддерживать и реализовывать в будущем. Порядка ста приднестровских выпускников каждый год уезжают учиться на Украину. Киев оказывает помощь Приднестровью в приобретении учебников, методической литературы и техники для учебных заведений. На сегодняшний день на родном языке дети обучаются в столичном украинском лицее-комплексе, Бендерской гимназии и Рыбницкой средней школе. По данным посольства Украины, в Приднестровье проживает порядка 150 тысяч украинцев.